Вот это вот надо сделать, чтобы вот так вот было. Просто вот навалено. Торцы какие-то очень похожие. Цвета, по крайней мере. Либо пролезет, будет хоть что-нибудь. Сейчас замена баллончика просто офигенная. Шмяк и размазать. В прошлый раз я закончил на том, что шлиф машины немножечко это подровнял. И она уже немножечко лучше выглядит. Но еще есть куда и чем заниматься. Вот это вот надо как-то. Вот это вот надо сделать, чтобы вот так вот было. Пока что я еще не знаю, как это делать. Как-то буду делать. Пока ничего лучше не придумал, чем шпателек, шкурка. И что-то здесь пытаемся придать форму. И потом опять продолжать лепить, потому что этот кант вообще пошел по бороде. Навалил, насрал. Буду что-то пытаться торцы какие-то выпиливать. И вот здесь вот точно прям просто вот навалено. Чтобы вот как-то его пытаться выпилить. Ну, как-то выпилю, потому что нельзя ж не выпилить, правильно? Брызком что-то пытаемся выпиливать. Пилится, кстати, бруском хорошо пилится. 120-ка на брусочке. Едем дальше. Шпателевочком пошли. Потихоньку, потихоньку. Занимаюсь скульптурной лепкой. Здесь край пытаюсь сделать. Торец красивый. Сейчас еще буду здесь подмазывать. Тут какой-то пока что острый кант вышел. Надо его скрулить вот в такой. Будем на ходу сочинять, как его лепить. Здесь еще тоже подзакидаем. Подзалепим. Ну и что? Продолжаем. Вот и стою и думаю, блин, работа, конечно, такие вещи делать, это завал. Те, кто профессионально занимаются, когда ему такое вот привезут, они это не будут. Вот это еще вот такое вот состояние. Но это уже вот каждый день по чуть-чуть, там пару часов вырубаю. Уже часов 10. Состояние вот такое. Еще красить когда-то надо. Как-то еще. Еще компрессор надыбать. Его еще нет пока. Это так, чтобы оно слепить на какой-то вид имело. И, конечно, напрыгать возле него надо, что капец. Конечно. Когда смотришь там тех, которые мастера с мастерских выкладывают ролики, как они там показывают, как правильно вот это вот шпателечком водить. Такое чувство, что они... Я пердоли поехал. Что они ремонтируют исправные машины и шпаклюют ровные поверхности. Потому что... Да. Те, кому надо. Так что всем, кто сам что-то делает, большой привет и уважение. Вы молодцы. Это, конечно, задолбаться можно. Особенно мне сейчас пригодился точнее, штука, там такой есть канал ремонт автобусов или что-то в этом роде. И там мужик показывал, ну, там, конечно, прям вообще, там вот это именно такой вот вариант, что шмяк и размазать. Но там уже человек умеет и знает. Уже холодно, уже солнце заходит, 14 градусов где-то. Он показал, что можно смолой развести. Немножко раздал, потому что она уже густоватая, тяжело ей работать. И вот это вот ничего не произошло. Еще ничего. Ну, больше половины банки шпакля ушло. Конечно, часть срезалась, может, грамм 150 срезалась.
Но в любом случае, ну, блин, грамм 400 вот это вот здесь уже налеплено. Продолжаем. Пробовал на кантике здесь краешку скруглять. Что-то получается. Потом уже здесь немножечко заровняем и экстраполируем вот эту часть до этой части. Но сейчас уже прохладно, оно уже плохо шкурится, забивает шкурку, поэтому уже в принципе завтра ничего делать не буду. Завтра у меня здесь не будет. Отстоится, получается, 2 суток. Ну и продолжим. Издалека уже начинает становиться похоже на просто пришпаклеванную крышку. Взял краску в банке и в баллончике на всякий случай. Обрызнул на месте, где еще тереть буду, чтобы посмотреть, попадает, не попадает. Ничего не понятно. Сделал на листочке. Подсохнет. Высохнет, где-то замою, верну, приложу и посмотрю. Оно не оно. Мало ли, может еще придется возвращать и заказывать. Непонятно. Даже стык поставил. Не могу понять. Очень похожие цвета, по крайней мере. Вот такое. Очень рядом. Кто знает, учитывая, что мы не это. Просто слепить, чтобы оно ездило, в глаза не бросалось. Никто что-то про какой-то супер ремонт не говорит. Ну что пойдет. Вот такой вот грунтец. Взял, потому что распродажа, потому что банки были помятые. Мне пофиг на банки. Плещется жиденький. Может, его и разводить не надо. Может, и проканает. Мешается 1 к 10. Чудо отверточкой будем мешать. Бог его знает. Первый раз. Пробуем. Нифига, он густой. Надо вымешивать. Вряд ли пролезет в дюзу без разбавителя. Короче, он густой, как сметана. И отвердитель тоже густой. Разбавителя нет. Но на задача сейчас посмотреть, вообще он в дюзу пролезет, будет ли хоть что-нибудь. Потому сейчас размешаем, добавим разбавителя акрилового, просто чтобы оно стало жиже. Чуть-чуть. Накинем сколько там, немножко. Смотрим, сколько там написано. И попробуем просто вдуть вот эту грамульку. Вот. Нифига не покрасим, но пистолет намоемся. Забыл. Акриловый едет с акриловым грунтом. У меня его еще нет. Поэтому пахнем 646-го. Нам как бы для тестов. На глаз 30%. Стало чуть пожиже. Пробуем. Капнули каплю на донышко. Самый дешевый пистолет. Дюза 08. Пробуем. Остатки выдули, но оно хотя бы пролазит. Ну, что мы выяснили? Что это сметана. Это белое на белом, нифига. А, вот видно. Ну, конечно, это не задача была, пыль, грязь не. Но это сметана с каплей отвердоса и, прошу прощения, отвердителя или активатора. И разведенная 30%, на банке 30%, спокойно себе лезет через 0,8 дюзу. И если очень надо, то можно. То есть, тут подстроиться немножечко туда-сюда, потому что там 3 грамма каплю капнуло, и оно там прыснуло, но оно пролезло. То есть, если что, если очень нужно, то можно. Правильно? Теперь то же самое с базой попробуем. Может
уже базы набрал, как будто всю машину собрался задувать. Ну ладно. Многовато налил, но хер с ним. Пробуем. Ну, это, конечно, цирк на дроте в болоте, но попробуем сейчас еще лучком. Отродясь этого не делал, почему бы не попробовать перед тем, как что-то делать. 1 к 2. А попробую-ка я без растворителя. Нормально лезет без растворителя. Ну, после каждой пробы просто заливал растворителя и вроде нормально. Короче, замена баллончику просто офигенная. Что мы выяснили, что через эту дюзу у нас лезет и грунт, и краска, и лак вообще без разбавителя. Ну, потом посмотрим, как оно сейчас прихватится немножечко. Вроде там все схватывается. Посмотрим, что оно. Пока палки мох, грунт, база и лак сохнут, возвращаемся к нашим баранам. Значит, здесь, когда проводим пальцем по полочке, так опа, хорошо, потом так опа, и возвышение, и опа, и оно так чувствуется, что неровно. А нужно вот эту часть, ну, как-то убрать, чтобы потом оно будет некрасиво. Это вот здесь вот надо его убирать лишнее, чем здесь вот накладывать, потому что здесь оно как бы идет раз, потом так опа, винтом. Ну и продолжаем. В общем, к чему я пришел? Чуть потер, рукой провел. Чуть потер, рукой провел. И на ощупь ловим эти неровности. А как их еще ловить? Больше никак их не словишь. Образотворческое искусство. Горная лепка. Так, походу уже хорошо. А лучше враг хорошего. Я думаю, стоит тупо остановиться. В конце концов, тут задача, чтобы с метра в глаза не бросалось. Ну ладно, с 2. Чтобы в глаза не бросалось. Я ж не буду сюда, конечно, гостей водить. А поводите здесь пальчиками, зацените, какую здесь срань налепил. Так, пока здесь нормально. Зато здесь никаких сочлененных поверхностей нет. Просто фау, чтобы гладенько. Ну, я так думаю. Так, понял, что нужно попытаться вот такими размашистыми движениями все как-то выгладить. Ну, это в любом случае еще потом понаходятся всякие коцики. Их подошпаклевывать, но как-то вот так вот что-то мне подсказывает, что так стоит. Что так стоит делать. Сделал пару проверок. Здесь на 320 растер. Вроде ничего так. Ну так ровненько. Пальцами ничего не чувствуется. Здесь просто посмотреть в 240. Так его взбрызнул этим шлифовальником. Просто посмотреть, что оно такое. Ну, уже что-то где-то что-то. Там какие-то тут кратировочки. Тут еще что-то понаходим. Продуем, понаходим, позаводскиваем, еще раз тернем. И такое чувство, что где-то когда-то уже рядом, если погода позволит. Сегодня хорошая. Дай бог. Дальше. Или может какой-то бокс искать будем. Но тут еще много чего. Тут крышка это на самом деле только для начала, для разгона. Там день очередной. Сейчас я попытаюсь здесь уже эти штуки позаполнять. Вот это.
Ну, продолжим. Подобрал кротора. Ну и пытаюсь скруглять торец. Тупо вот рукой вот так вот аккуратненько посмотрел, пощупал, посмотрел. Ну и продолжаем так дальше. Получится? Получится. Не получится? Ну, переделаем. Вот такая красота. Скрывается, вот она типа скругленная. Даже похоже нормально. Но. Это нужно. Это с этим надо что-то сделать. Затычковал все новое, что понаходил. Не жду, пока оно там будет засыхать. Сейчас его срезаем. Ну и так далее. Да, конечно. При отсутствии навыка это вот такая задачка. Хорошая. День неизвестно уже какой по счету. Каждый день по чуть-чуть. Короче, достаточно уже с этой штукой возиться. Красоту мы тут и в идеал не выведем. Вот как есть под мелкую, под 320 или даже под 400. И мотую, и буду что-то пытаться готовить под покраску. Уже никогда нет времени тянуть. Погода портится. Кроме этого еще много других вещей, которые нужно сделать. Сейчас посмотрим. Вот такая вещь. За зиму. До этого прикидывалась живой. Хотя там шли процессы, потом все вздулось и стало вот таким. Вот здесь мне хорошо вдали, но это вообще мелочь. Вот здесь красота, неописуемая красота. Бампер у нас с этой стороны вроде ничего, просто выпирает. Потом пошло. Здесь я уже пробрался внутрь посмотреть, что там. Снимать крылья, бампер. Короче. Еще одна дверь. Еще одно крыло. Заднее правое. Ну и заднее левое. Тоже красота. В начале зимы, осенью вообще следов не было. Даже тут что-то думал, ой, что-то полезет. Угу. Вот так вот. За полгода. Ну и задний бампер.